Этот камин мы смонтировали в Заславле. Печь датского бренда Viking. Модель называется Люма 1. Это каркасный дом. Основное отопление здесь газовое. И камин здесь скорее как предмет интерьера и резервный источник тепла на случай аварии. Кухня-гостиная 50 метров со вторым светом. Как видите, печь совсем не потерялась. В метре от нее еще появится телевизор. Это безопасное расстояние для вот таких трехсторонних печей. Для печей без боковых стекол можете вешать телевизор в 40-60 сантиметрах. Безопасный отступ от негорючей стены может быть всего 5-10 сантиметров для печей Viking. Дымоход всегда рассчитываю индивидуально. Пишите, присылайте свои проекты, и я посчитаю для вас подходящие варианты печей и каминов. Сколько этот проект обошелся под ключ? Степан знает.